А ты такая, как шумит игривый ветер. А ты такая, словно яркий листопад. И музыка в душе твоей играя звучит, как чистый, свежий водопад. А ты такая, как журавль в небе. А ты такая, как журчит ручей. Как бабочка беззвучно пролетая, ты отворяешь множество дверей. В тебе и легкий бриз, и запах хвои, дыхание моря и серьезность гор. Так отпусти, пожалуйста, на волю весь дивный и чудесный сбор. И ты такая, как тебя поймет Всевышний, увидит, приласкает, вдохновит и радостью с любовью напитает, и без условий путь твой осветит. Лети, и лети вперед, порыв душевный, благословен пусть будет твой полет, и сила добрых дел твоих пусть украшает путей бесчисленных земной круговорот.